Всем привет, друзья, меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня у нас на обзоре печь камин Свитязь, и начнем мы, как всегда, с технических характеристик. Высота 100 см, ширина 70 см, глубина 40 см, масса 120 кг, мощность 7 кВт, что позволяет отапливать до 70 метров квадратных. Диаметр дымохода 150 мм. Итак, друзья, печь-камин Свитязь, если кратко, что она из себя представляет? Это печь-камин современного дизайна, стальной, с футировкой из вермикулита, эллипсообразной формы, с большим цельногнутым стеклом на ноге, с интересной особенностью, которая из себя представляет возможность поворота печи камина на 360 градусов. То есть, по сути, вот так он может делать. Даже после подключения к дымоходу эта функция сохранится, так как вращение камина и вращение дымоотводящего патрубка, они сделаны независимо друг от друга. То есть вы в любой момент уже после установки сможете его так, как вам удобно, развернуть. Это добавляет ему уникальности и является несомненным плюсом. Ну а теперь перейдем именно к деталям. И начнем мы именно с основной фишки данной модели, это с самого нашего поворота на 360 градусов. Как мы уже говорили, работает он независимо от такой же поворотной системы на дымоотводящем патрубке, то есть даже в момент уже, когда модель подключена к основному дымоходу, функция поворота будет сохраняться. Однако, понятное дело, что если бы он постоянно у нас крутился на 360 градусов, это было бы неудобно. То есть, если мы где-то оперлись, нечаянно задели модель, она бы у нас и поехала куда-то. Поэтому снизу на дне предусмотрена специальная лапка. Если мы ее отгибаем вверх, у нас модель может вращаться. Если мы ее опускаем вниз, там есть специальные фиксаторы, и модель уже вращаться не сможет. То есть мы ее выставляем, можем при необходимости выставить на нужный угол в нужное положение и зафиксировать. Чуть левее от этой лапки расположено два вот таких язычка. Чуть заметных — это язычки, отвечающие за регулировку процесса горения. Сделаны они специально таким образом, чтобы не нарушать вот этот вот лаконичный, минималистичный дизайн, чтобы ничего не торчало, не выпирало. И это непосредственно большой плюс, это удобно, красиво, когда вот здесь вся эта нижняя поверхность, из нее не торчит никаких язычков, ни ручек. Далее, если мы посмотрим в правую часть снизу, вот у нас, собственно, ручка, которая отвечает за то, чтобы мы могли попасть в камеру сгорания. Тоже сделана она минималистично, аккуратно, очень легко. Мы ее можем отогнуть на себя и теперь открыть печь-камин. Первое, что мы видим, когда мы открываем дверку, это вот наши язычки регулировки, про которые мы говорили. Два. Если мы подвигаем их на себя, приток воздуха увеличивается. Если подвигаем их в сторону каминной топки, приток уменьшается. Чуть выше располагается зольный ящик. Достаточно вместительных размеров, он небольшой по габаритам, но глубокий. Чуть правее у нас имеется язычок специальный и ролик. Это две детали, отвечающие за то, чтобы наша дверь закрывалась плотно и плавно. Собственно, далее можем перейти к самой дверце. Мы видим, что по контуру всей двери проложен толстый керамический шнур, отвечающий за плотное герметичное закрытие дверки, чтобы исключить излишний приток воздуха в камеру сгорания. Далее мы видим, что стекло действительно оно цельное, цельногнутое, и это своего рода особенность, тоже очень приятная. Также, если мы померяем обзорную часть стекла, та, которая отвечает за то, что мы могли смотреть на пламя, то она будет в высоту 40 сантиметров, в ширину, ну, в районе 45-44 с небольшим. То есть, если мы посмотрим с наружной части, стекло, естественно, само по себе больше. То есть, такая достаточно большая часть стекла, она специальным образом затонирована, называется это шелкография. Сделано это в первую очередь для эстетики. Потому что, если бы само по себе стекло имело вот здесь и заканчивалось бы, здесь у нас дальше был металл, но это было бы не так эстетично. Здесь для придания дополнительной эстетики, красоты, само стеклянное полотно сделали повыше, больше, чтобы оно занимало максимальный процент от общей площади. Далее камера сгорания. Значит, что у нас здесь? Колосник чугунный. На дне по бокам у нас вермикулит
Вот такие две пластины. Их мы достанем. Толщина 25 мм. Цельнометаллический стальной зуб. Толщина у него 5 мм. Кстати, пока мы не достали внутреннюю футировку, сразу померяем ширину камеры сгорания, глубину, чтобы понимать, какие дрова сюда можно укладывать. 45 сантиметров сюда можно ложить, то есть сама камера по размерам она больше, она в районе 47 сантиметров, то есть 45 сантиметров дрова можно сюда укладывать по длине, что, скажем, в среднем немало, потому что в основном это 30-35 сантиметров у подобного рода моделей. Здесь же достаточно широкое расстояние, что, несомненно, удобно. По глубине 30 сантиметров, если мы будем мерить вот до самого края. Вот. Что тоже немало, опять же. Ну и высота напоследок, опять же, с учетом того, что здесь вермикулит лежит, и зуб 40 сантиметров. Вот. Это, опять же, если мы захотим дрова как-то ставить колодцем или шалашом, тогда высота у нас, опять же, 40 сантиметров. Теперь извлечем непосредственно футировку из вермикулита. И вот у нас непосредственно футировка. Футировка выполнена не просто пластинами, а имеет такой декоративный рисунок в виде кирпичика. Толщина у нее также 25 миллиметров. Кто считает, что этого мало, вы можете зайти посмотреть наш видеоролик, где мы разбирали именно вермикулит как футировку, и вы поймете, что этого более чем достаточно для того, чтобы наш стальной корпус был защищен. В задней стенке, то есть в центральной части футировки, у нас расположено 3, 4, 5 отверстий, которые у нас дублируются на задней стенке. Это у нас уже они отвечают непосредственно за дожиг дымовых газов. Так, всю футировку мы достали. Сверху, кстати, у нас еще имеется вваренный такой швеллер. Он у нас с одной стороны придает жесткость, а с другой стороны делает систему дымоудаления более сложной дополнительно. То есть помогает сохранять тепло внутри камеры сгорания максимально, а не отправлять его в дымоходы в последующем на улицу. И вот теперь, когда мы все достали, первое, что мы видим, это левый язычок. Они, кстати, помечены 1 и 2, номер у них есть. Но язычок с номером 1, он отвечает за приток воздуха под колосник. То есть слева, в нише подзольный ящик, есть каналы специальные, которые у нас, когда мы двигаем язычок, регулируется степень их открытия и закрытия, и, соответственно, объем притока воздуха под колосник регулируется. То есть язычок номер 1, он вам будет нужен, когда вы только растапливаете, разжигаете еще, когда уже горение, то есть дрова подхватились, горение вышло в нормальную фазу, вы просто закрываете приток воздуха под колосник и им больше не пользуетесь. То есть он вам нужен только для розжига. Основной регулируемый, вот он, номер 2, то есть который будет расположен прямо по центру. Им и непосредственно шибером будете в последующем осуществлять основное регулирование внутри камеры сгорания. Выше мы видим, вот здесь у нас есть канал, через него воздух поступает на стекло, то есть осуществляется функция и подачи воздуха в камеру сгорания основная, и с помощью вот этого канала осуществляется очистка стекла. То есть воздух попадает на стекло, создается воздушная шторка, которая препятствует оседанию сажи, копоти на стекле. Вот. Единственное, что здесь это выполнено не совсем привычным образом, то есть в большинстве случаев воздух сюда подается через два канала, которые идут обычно вот здесь в боковых стенках, они расположены. Здесь я вот трогаю, их нету. Поэтому мы сейчас попробуем разобраться, откуда сюда поступает воздух, откуда поступает воздух на заднюю стенку на дожиг газов дымовых. Вот. И потом уже покажем вам непосредственно. И, наверное, самое первое и простое, что можно выполнить в данном случае, это снять вот эту верхнюю крышку. Она, в принципе, ничем не фиксируется, так как необходимости в этом нет, поэтому ее можно просто снять и потом также просто взять и положить без каких-либо инструментов. Убрав декоративную крышку. Первое. Это чугунный флянец, который является дымоотводящим. Здесь он выполнен, как я уже сказал, из чугуна, и то, что я и говорил. Вращается он независимо от вращения самой модели. То есть вот я могу его брать, крутить, при этом модель у меня стоит на месте. И сразу остановлюсь вот на вот этих двух больших каналах сквозных. Собственно, это еще один плюс, еще одно качество, из-за которого эта модель идеально впишется и будет замечательным выбором для вашей дачи либо загородного дома, где вы любите отдыхать.
Объясню почему. Очень часто, если мы берем небольшие загородные дома, дачи, камин в них выполняет не просто эстетическую функцию, а отопительную, то есть он является основным, единственным источником тепла. И бывает так, что раньше у людей там стояли какие-то грубки, самодельные печки, и это не очень практично. Почему? Потому что обычно мы приезжаем на дачу, в дачный дом, наш просто дом там, для отдыха, да, он стоял несколько недель, там бывает месяцев, без пребывания человека, там холодно, там сыро. Вот. И недостаток в этом случае грубки, печи, для того, чтобы нам создать там снова комфортную температуру, чтобы все просохло, чтобы мы могли там ходить и чувствовать себя комфортно, ее нужно топить там часов 5, да, пока она наберет тепло, пока прогреется кирпич, потом он только начнет нам обогревать уже наше помещение. То есть мы туда заехали, грубо говоря, в обед, если туда к ночи, к моменту того, как ложиться спать, станет тепло, это хорошо. И это не очень удобно. Подобного рода модели эту ситуацию решают спокойно очень. Сама по себе стальная модель хороша тем, что, естественно, прогрев самой модели происходит быстро. Соответственно, чем быстрее нагрелась модель, тем быстрее она начала греть ваше помещение. А когда у нас еще есть при этом корпус, который является конвектором, то есть он у вас берет снизу холодный воздух, проводит через вот такие закрытые каналы, стенки там внутри нагретые до высокой температуры, и сверху у вас уже выдается горячий воздух. Такое устройство, такая система дает возможность прогревать помещение очень быстро. Вам не надо ждать там 5-6 часов, пока у вас станет тепло. И особенно если вы с ребенком, это очень неудобно. Буквально там, да, час-полтора, час обычно даже, вот где мы были на объектах, все. Дачный домик там... Просто там домик какой-то, да, в нем уже тепло, в нем комфортно находиться, ты можешь снять куртку, остаться просто там, да, в кофте, в штанах и чувствовать себя более чем комфортно. Вот, поэтому это очень хорошая альтернатива на данный момент тому, что было раньше, то есть каким-то печам, грубкам на даче. Ну, это такое лирическое отступление. Как у нас поступает воздух на шторку для стекла, на очистку стекла и на заднюю стенку. Чтобы, наверное, это понять, нам нужно попасть под этот кожух, весь он съемный. То есть все это снимается посредством несложных манипуляций с отверткой или с гаечным ключиком. Сейчас мы попробуем этим позаниматься. Итак, друзья, смотрите, обошлись меньшей кровью. В принципе, разобрались, как это работает. Снимать все подряд не пришлось. Нога полая, сзади есть вот такая пластина. Буквально отверточкой откручиваете два винтика, вы попадаете вовнутрь ноги. Там у нас есть сверху специальный карман, который отвечает за приток воздуха. Приток воздуха оттуда попадает в камеру предварительную, где есть регулировочный клапан. И когда мы двигаем лапку язычка, мы таким образом осуществляем воздействие на этот клапан регулируемый. Он у нас двигается, и из-за движения у нас он обеспечивает либо больше, либо меньше приток воздуха, который далее у нас поднимается по задней стенке. У нас есть швеллер такой, там канал тоже герметичный, и идет до самого верха. То есть если мы сейчас поднимемся, воздух зашел у нас через ногу в первичную камеру распределения, там через клапан поднялся в длинную магистраль, прошел по ней, хорошо прогрелся, потом часть его сразу вышла на дождик дымовых газов к задней стенке, часть пошла дальше, через всю топку над пламяотсекателем прошла еще по одному каналу, и уже потом она у нас только попала на канал, который уже непосредственно выпустил воздух на стекло. То есть воздух к тому моменту уже успел хорошо прогреться, прокалиться, тем самым, когда он попадает у нас на стекло, в камеру сгорания, он благоприятно влияет на процесс горения. То есть такая длинная, сложная, именно поэтому эффективная система получается. Отталкиваясь от того, что у нас есть отверстие в дне ноги, и отверстие круглое у нас на приток в первичную камеру сгорания, то есть при необходимости, пользуясь всем этим, мы можем подключить приток воздуха извне. То есть такая функция также есть. Внутри ноги снизу есть два отверстия, которые нам позволяют при необходимости зафиксировать все основание там к полу, и тем самым конструкция будет стоять более жестко. Сейчас мы будем это все собирать, ну а потом продолжим. Ну что ж, друзья, сборку мы закончили. От себя еще раз скажу, что это
идеальный вариант не только с эстетической точки зрения, но и идеальный вариант с точки зрения отопительной, потому что отапливает он быстро, эффективно, и при этом вы сможете полноценно любоваться не только горением, но и самой вот формой, эстетикой модели Sweetis. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментариях под видео. Если хотите приобрести эту модель, вы можете обращаться в наши салоны Минска, Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч!